Лишь только подснежник распустится в срок, лишь только приблизятся первые грозы, на белых стволах появляется сок. То плачут березы, то плачут березы, как часто пьянея от светлого дня я брел наугад по весенним протокам, и Родина щедро поила меня березовым соком, березовым соком. Холмы, проселки родные, мы трудную службу сегодня несем. Вдали от России, вдали